Боже, это детвора. Соревнуются, у кого больше друзей. Одного друга хватит. Найди всего одного, особенного. У людей нет крыльев, но они ищут способ летать. Не думай, что каждому должно что-то нравиться, прежде чем он решит попробовать. И не обязательно иметь слабую волю. Или какие-то мотивы, чтобы начать. Иногда то, что ты начинаешь спонтанно, в итоге становится чем-то важным для тебя.